Друзі, оце цей будинок, який ми разом з вами купували. Підемо всередину, подивимося, що там. Мені дуже цікаво. Прошу. Да. В наш скромний обіцяє. Класно, класно. Ой. Мені подобається, що оце круглі вікна. Мені О, що від тебе торохти? Ну, да. такое, Но будет гадный, да? красивый, такой дизайн, гарный. Это самое. Ну, линолеум ну, этот снимется, длить потом. Дивись, тут Что ну, вы тут? тут у нас в комнате будет, это будет детская комната. Здесь у нас будет два пацана наших. Mm. Они будут э, здесь э, спать, играться, у них тут будет столики их, чтобы они там рисковали. Тут будет наша слуховая комната. Линолеум, конечно, тоже уберется. Да. Да. Будем да. делать, э, хочу провести вообще отопление пол сделать, да. ну пол Тёплого. под отоплением. Вот так будет тут, гарно у вас, хорошая кроватка будет, да, поставится да, тут да. гарно такая для вас, будет и светло будет, кимната, да? да. Пойдемте дальше, мы вам детскую же, э, это самое, Наши для нашей принцессы, для нашей принцессы, которую... принцессы. а да. ну давай посмотрим. Яке велике бажання є допомагати людині, яка хоче рухатись. Коли я бачу таку людину, яка хоче жити, рухатися і добро приносити, хоче за таки допомагати. Зараз пройдемо ще далі. Тут Ванна така, ну звісно, там я вже думаю, що там треба все міняти. Не знаю, що Славка скаже. Нічого страшного, ми тут все зробимо. Вот у Да, мы, кстати, поднакопили, Тоже купили есть себе, уже. да. Ну, вот, то по чуть-чуть, чуть-чуть, это -чуть капли. Оп, машинку купили. Мы уже купили Оп, себе. Оп, стиральную машинку, микроволновку, да. духовку, соковыжималку. Это самое важное. Ну, а чего вы мне ничего на входы не оставили? Мы подготавливаемся, ну потому что как бы но классно, когда да. есть люди, которые могут помочь, это все хорошо, но мы ну, стараемся да. сами, чтобы мы ж не здесь ну, это... сидеть и как бы ждать с моря погоды. Тут у нас котельная, пойдемте покажу. Друзья, покину котельную, пишу, я дыбусь. Говорю, Господь, ты благ. Вы знаете, трое маленьких деточек. Хочуть і ще брати діточок майбутнього хазяйство заводити в ці ремонти робити. Це так класно. І я думаю, друзі, ми разом це зможемо їм допомогти, поки вони не чують, що я кажу. Мне нравится. Места очень много. О, его очень хватит, нравится, да, да? Его я Но надо спочатку там, внизу все да, сделается. Да, да, да. То есть мы сначала подготовим, да. заедем туда. И после этого мы уже будем мы делать на втором да, потихонечку все это самое. Ну, у нас мама э, после двух инсультов. Инвалид первой группы. Я планирую летнюю кухню сделать под нее, чтобы она у нас была под присмотром. Под нашим, как говорится. Вот. Тут чуть-чуть снять этот сам <свят> чуть-чуть. Тут все сделается быстренько. А Снимется потолочек верхний слой этот самый. Я возьму профильные профиля накину на весной потолочек сделаем классная раритетная печка. Еще как говорится. Все, вот как нас как, как настоящие нас, бабушки. бабушки да. Приходишь, печка. Слуха и поновить все духовка. Да. Вот, можно кар вот, картошечку, вот, я, туши, картошечку. Вот тут хлебушек печется, вот. Сука. Тут хлебушек печется. Я тут, все, тут все сделано по уму. Вау. Я не хочу ее убирать вообще эту печечку. Тут Сука. Он, этот самый еще да. один. собачка, будем а, да. а, да. а вот а да. тут отапливается оно пошло, да. что-то самое. Да. Лето наступит. Осень. Я думаю, летом мы за лето хотя бы успеем в хате уже что-то сделать, чтобы можно было заехать и в конце лета Покача, уже заезжать. Мы ра ну, рассчитываем на, на, на выплаты. Неизвестно, когда выплаты Да, Но я рассчитываю выплаты. по факту, по своему, как я это вижу, то есть ну, со своих финансов. Если Бог позволит, как говорится, раньше этим заняться, да, там а. придут какие-то финансы, там кто-то поможет. Да, конечно, хотелось бы пораньше я не молиться, не заехать. Потому, что я да. хочу признаться mm. вам, друзья, что вы имеете большую веру, чем мою я. Mm. На эти выплаты вы хотите это будувати, я за голову берусь, сколько тут надо. Ну, я как это вижу, то есть, если у меня там есть определенная сумма, я пошел, помолился, себе подумал. То есть, и оно приходит в голову, да. Приходит, голову, следует, да. Оно приходит да. в голову, что надо делать, и мы уже начинаем делать. Я чувствую, что надо там пойти сделать то-то, то-то. Я пошел сделать то-то, то-то, и как бы, ну, надеюсь, что это от Господа, как говорится, Слав, а там. Ну, славка, посмотри. ты классно, ты просто красавчик! Благослови тебя, Господь! ты знаешь. Мы молимся, и придет устройство, да, да, ваша да, вера. Да. Бо у меня меньше веры, чем у вас. <laughs> Ребята, вы классные. Благословляю вас, Спасибо. ваших деточек, Люблю вас, всех своих детей. Самое главное, теплички сделать. Если физически я справлюсь по свинарнику, то тогда буду делать свинарник. Хорошо, халапочками. Такое рясо, это а очень вот, классно. И халапочками сделано. А, да. Ну это мы все будем оставлять. Классно так, красиво. красиво типа водопадика Да? А, Сам, а здесь можно? Здесь да, очень да. будет красиво, хорошо. Него, там, да, сон, да, да, да. Мы хотим поблагодарить вас, потому что вот это действительно все, что да, имеем. Людей, как бы, прям, у нас бы не было без Господа и без вас. Большое вам спасибо. Мы бы не потянули такую большую сумму. Возможно, если бы не случилась такая беда у нас с мужем, возможно, как бы, все мы потянули бы потянули. Иначе, иначе, да, было Но... бы. А так сейчас, ну, как бы я уже инвалид. И и мы очень мы благодарны Богу, мы благодарны вам. Спасибо вам большое, что мы имеем возможность привести сюда деток и реализовывать какие-то свои мечты. Да. Друзі, я бачу, от я відчував від Господа, що ми маємо разом з вами бути тут. І дякую, що ми з вами могли зробити. Друзі, потрібно ще зробити нам буде ремонт тут, допомогти, і це буде класно. Хто бажає, зателефонуйте мені, будь ласка, і от уявіть собі, наскільки серце моє наповняється радостю, коли я бачу, тільки купили цей будинок. А коли вони увійдуть з дітками і ця сім'я буде щаслива, прославляти Господа, це буде дуже класно. Це ті люди, які хочуть жити, працювати, робити собственними руками. Класно так, що все класно. Любимо Бога, служимо людям і рухаємося вперед.